Новосибирская самбистка Алинда Храпунова стала лучшей на первенстве страны среди молодежи. А в начале февраля ей предстоит бороться во всероссийском турнире, который станет отборочным на первенство мира и Европы. В конце прошлого года она стала сильнейшей в мире. В наступившем году главная задача – отстоять титул. С чемпионкой встретился Михаил Якимов. Алинда, ну как съездила? Довольна результатом на первенстве России? Съездила я очень хорошо, как всегда, довольна результатом. Моя опять золотая медаль, как обычно. Все супер, все понравилось. В финале новосибирская спортсменка встретилась с постоянной соперницей. Победила ее уже в 4-й раз, хотя конкурентка стала намного сильнее. Задача моя поставлена так очень жестко, потому что планку подняла на высокий уровень, и проигрывать сейчас ни в коем случае нельзя. Я понимаю, что если я упущу этот шанс, эту возможность, то в дальнейшем догонять будет сложно. Прошлый год, по-моему, стал самым успешным на данный момент в твоей карьере. Все ли удалось сделать, что было задумано? Я выиграла первенство России до 23 лет, первенство России по своему году, куда отобралась в Тбилиси на первенство мира, которое я тоже выиграла. После этого в декабре год завершился у меня золотой медалью на Кубке Европы. И после Нового года меня объявили лучшей спортсменкой года НСВСМ, что тоже очень приятно. Расскажи, почему вот в самбо у тебя успехов больше, чем в дзюдо, по-моему, хотя занимаешься ты и тем, и другим? Вообще дзюдо я занимаюсь 12 лет, и как-то в 2014 году тренер предложил просто побороться по самбо, но желания как такового не было, потому что в дзюдо это намного все волнительнее, и единственный плюс дзюдо – это он, естественно, олимпийский вид спорта, и тут конкуренция намного больше в дзюдо, чем в самбо, поэтому по самбо немножко легче бороться. Тренер объясняет успехи подопечной иначе. Большой талант и трудоспособность – два критерия победы. Какие цели теперь на этот год стоят после победы на России? Это мой последний год в юниорках, дальше идет возрастная взрослая группа, и в феврале, 9 февраля придет Россия, где будет отбор на первенство мира и Европы, который придет в Ташкенте и на Кипре. Надеюсь успешно отбороться и отобраться на мир, и его выиграть. А пока спарринги на тренировке. Соперница еще одна известная самбистка и дзюдоистка Тамара Лещенко. Девушки частенько отрабатывают приемы будущих схваток друг с другом. А потом на крупных соревнованиях собирают медали, каждая в своей весовой категории. Борьба – это как смысл жизни. Я думаю, что я люблю оба вида спорта, и я в них все люблю. Михаил Якимов, Денис Савинский, Новосибирские новости. Спасибо за то, что смотрите Новосибирские новости. Если вы хотите оперативно получать информацию, подписывайтесь на наш канал, ссылка внизу. А здесь мы разместили для вас интересное и полезное видео. Приятного просмотра!